Добрый вечер. В эфире Громадской Донеччины. Его проведу я, Виталий Сизов. Как уже сообщали, в отставку подал, якобы подал Игорь Стрелков. Вчера в СМИ появилась информация о том, что он тяжело ранен, но пока какого-то подтверждения фотографии или видео этого нету. На его должность, как сообщает сайт сепаратистской организации ДНР, ДНР Today, на его должность назначен некто Владимир Петрович Кононов. Человек с таким именем, я не утверждаю, что это он, но в Славянске есть такой тренер дзюдо, который длительное время там работал. И, в принципе, на сайте Славянского горсовета этот человек упоминается с таким же именем, фамилией и отчеством, как тренер по борьбе дзюдо. Сегодня был сильнейший обстрел центральной части Донецка. Пострадали несколько зданий и расположенный неподалеку торговый центр Империя мебели. Бомбы попали в главный корпус Донецкого Национального Технического университета. По неофициальной информации якобы даже пострадал один из преподавателей в должности проректора, и погибло как минимум два человека. Реакции людей разделилась на обстрел, этот, кто был виновником этого обстрела. Некоторые из них заявили, что это ДНР обстреливает город. Три попадания. Три, по-моему, есть. На улице какие-то тряпки, вот какие... Он вообще как червячок, он может где-то и ушел. Да, с города стреляют. Не украинская армия, это я вам точно говорю. Здесь стреляют свои, свои ДНРовцы стреляют. По частному Здесь сектору. стреляют ДНРовцы специально по частному сектору разрушают дома. Для картинки российского телевидения. Вот, вот, вот это вот обязательно скажите, для картинки, чтобы показать, что украинская армия здесь рушит. Украинская ничего здесь еще не порушит. Есть также еще фотографии с места обстрела. Если можно на экранах. Вот это центральная часть города в Дыму сегодня была. И еще появилась информация и фотоподтверждение о том, что были убиты еще как минимум два человека во время обстрела в районе улицы Левицкого. Об этом сообщает интернет-издание «Ураинформ Донбасс». Как сообщила редактор этого издания Лариса Лесняк на своей странице в Facebook, это была супружеская пара, которая сидела во дворе. Всего за несколько дней интенсивных обстрелов в Донецкой области погибли 74 человека и 116 были ранены. Это за промежуток времени с 11 по 13 августа. Такие данные предоставила областная государственная администрация. Всего, по данным этого учреждения, по данным Департамента здравоохранения Донецкая ОГА, с 1 марта ранения получили 1623 человека, погибли 839 человек. Сегодня Совет по национальной безопасности и обороне сообщил о том, что Луганск взят в полную блокаду, в городе остается, сохраняется напряженная обстановка, по-прежнему, как сообщает сайт Горсовета, нет воды, электроэнергии связи. Это уже 12, 12, дней такая ситуация в городе сохраняется. Сообщалось уже, что под Горловкой были якобы захвачены в плен 46 лиц э, уроженцев Кавказа, которые воевали на стороне Донецкой Народной Республики. Пока об этом сообщают только на Facebook, только на Facebook странице батальона Донбасс. Областное управление милиции распространило сообщение о том, что миссия, которая работает, изучает обстоятельства падения самолета малазийских авиалиний, 17 которое произошло 17 июля на территории Донецкой области, обратилась к жителям Донецкой области, чтобы они сообщали об обнаруженных фрагментах тел либо личных вещах. Об этом можно сообщить по телефонам 066-321-1017 или 044 490 82 20 Это посольство Нидерландов в Киеве. Да. Сегодня давал пресс-конференцию в антикризисном центре представитель... Комитета патриотических сил Донбасса Сергей Гармаш ⁇ это такая организация, которая занималась подготовкой проукраинских митингов в Донецке, когда это было еще возможно. Он заявил, что сейчас настроения горожан меняются, и они уже более занимают проукраинскую позицию. Для примера он привел своих родственников, свою тещу. Сейчас она за Украину. Она плачет при виде выехав из зоны АТО, из, там где стреляют, она плачет при виде украинского флага и поддерживает Украину. И говорит мне о том, что многие вот на их поселке, даже те, кто хотел голосовать за ДНР 11 мая, они хотели голосовать не за это. То есть люди всегда э, хотят изменить свою жизнь к лучшему. Как только они поняли, что их обманули, что жизнь стала хуже, сейчас значит, общественное мнение склонилось на сторону Украины. Чьи еще запитание? В Запорожье похоронили лейтенанта Нацгвардии Ивана Гутника Залужного, который погиб в ночь на 10 августа во время обстрела блокпоста в Амросиевке в районе Амросиевки Донецкой области. И на похоронах выступил его дедушка Иван Залужный, и он обратился... побратимам, ветеранам по Второй мировой войне. Я прошу извинения, что времени нет говорить. Спасибо. Я хотел бы, чтобы случай. щоб мене слышали голос ветеранів великої отечественної війни Росії, мої друзі, мої побратими. Я з вами, друзі, якщо ви слышите хто-то вже много років мало осталось нас, то в конце звернутися до совет Путіну. Що ж ти делає? Що тебе мало? Ви Крим взяли? В них мало. Войська родичів держав на 25 років, Кораблі зі, що тобі йшов, Донецьк нужен, Луганський нужен, вся Україна нужна, мало. Ви кров обриваєте. Я хотів би, щоб ветерани Росії слушали і обратілися Путіну. Тому що я вас, дорогі мої друзі, ми ділили хліб пополам, ми цигарку курили один, двадцять чоловік по Ми друг друга зачищали і лежали в окопах. А теперь, благодаря Путина, дорогие ветераны россияне, посылают ваших внуков, которые убивают моих, наших внуков. Несмотря на боевые действия в Донецкой области, продолжаются какие-то хозяйственные споры и противоречия. Вот сегодня был митинг на предприятии «Артем Соль» которые работники протестовали против передачи этого предприятия в подчинение Министерства аграрной политики и продовольствия Украины. После Майдана на в руководство этого предприятия был назначен новый человек, его возглавил, и они боятся, что теперь этого человека уберут. Майже 4000 трудового колективу державного підприємства «Артемсіль». Ми, працівники ДП «Артемсіль», хочемо висловити вам свою повагу та сподіваємося на розуміння та підтримку нашого прохання. Наш колектив виражає стурбованість і категоричний протест проти переведення ДП «Артемсіль» з підпорядкування Міністерства аграрної політики та продовольства України у підпорядкування Міністерства інфраструктури України. Сьогодні в неймовірно складній ситуації в країні і в такому нестабільному економічному становищі ДПР «Темсіль» продовжує працювати, справно перераховує податки до бюджету, вчасно виплачує зарплатню всім працівникам підприємства, нарощує обсяги відвантаження своєї продукції не тільки на території України, а й у 22 країни світу. Ми твердо переконані, що ДПР Темсіль. незалежно належит выключно до Министерства аграрной... Ну, надо объяснить, это предприятие находится на территории Артемовска, это избирательный округ брата бывшего главы администрации Андрея Петровича Клюева, Сергея Клюева. И вот после Майдана они стали терять влияние в этом регионе. Возможно, это как-то связано с борьбой за установление и контроля над этим предприятием. Артем Соль – это Стратегическое предприятие и всегда контроль над ним приписывали семье Клюева, хотя Клюев это никогда публично не признавал. И вот после Майдана и бегства он утратил над ним контроль, якобы. А теперь, когда как-то пытаются возвратить контроль с помощью Министерства инфраструктуры, по крайней мере, так говорили неформально работники этого предприятия. Андрей Лысенко, спикер СНБО, сегодня дал пресс-конференцию. Он заявил, что ему неизвестно, где находится гуманитарный конвой так называемой Российской Федерации. Однако он заявил, что в случае несанкционированного прохождения на территорию Украины он будет заблокирован. По его словам, все должно происходить по правилам Международного комитета Красного Креста. Украинский гуманитарный вантажем с Киева, Харькова, да, Відправлені на Луганщину там вантаж передадуть представникам Міжнародного комітету Червоного Христа, аби міжнародна гуманітарна місія могла доставити ці продукти людям, що стали заручниками бандитів. Важливо, щоб терористи пропустили місію по тимчасово контрольованій ними території і гарантували безпеку цим вантажам. Загалом, 6 липня, Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Доставила на схід України понад 250 тонн продуктів, 800 спецпайків, більше 9 тисяч літрів питної води та тисячі буханців хліба. У звільнених від терористів населених пунктах українська влада планомірно відновлює мирне життя, забезпечує роботу систем життєзабезпечення, натомість на території, які контролюють російські найманці. Ситуація дійсно близька до гуманітарної катастрофи, це свідчить про справжні мотиви Росії. Російській стороні були запропоновані абсолютно прозорі умови долучення до міжнародної гуманітарної місії. Це мало відбуватися за правилами міжнародного комітету Червоного Христа. Ми бачимо, що вже кілька днів російська сторона уникає виконання вимог цієї авторитетної міжнародної організації. Про це прямо говорять і представники організації. Міжнародного... Сенко сообщил, что за прошедшие сутки погибли 9 военных украинских и 18 были ранены. И был освобожден ряд населенных. То есть было несколько раз военные вступали в огневой контакт с террористическими группировками в границах многих населенных пунктов. Сегодня дал пресс-конференцию Тимофей Милованов, профессор Питтсбургского университета. Он заявил, что Донбасс может стать потенциально передовым регионом по реформам, так как там разрушены сейчас все старые схемы, новых пока не сформировано. И есть сейчас уникальная возможность сделать образцовым этот регион, так как на, на территории всей Украины продолжают работать старые схемы, которые на Донбассе за счет войны пока приостановлены. В Цілому вони найголовніші. Якщо економіка відродиться, якщо люди побачать, що їм стало жити краще, то буде підтримка до держави. Друге, вже казали, інформаційна підтримка дуже важлива і на містах, і щоб знизу йшла інформація наверх догори до держави. Третє, потрібно розбудовувати civil society, громадське суспільство на основі тих активістів чи людей, патріотів, що залишилися, що їх не вбили на місцях, що вони поїхали намагатись, чи хочуть повертатися, що приїхали нові. Всіх людей потрібно консолідувати. Громадянське суспільство, а не в людей, які стріляють. Вони зараз стріляють, захищають країну, але потрібно їх перевести. В громадянське суспільство на місце. Багато є малих шашків, яких можна зробити сьогодні, щоб допомогти. Я також був в і в Славянську, Ми будемо через декілька днів знов. Ми робимо там круглий стіл на наступного тижня стосовно реформ. І ми будемо підтримувати нову програму. Робити як виявляється, В'ячеслав Пономарьов, самопровозглашений мер Славянска до сих пор занимают должность главы исполкома этого города. Эту информацию подтвердил советник министра внутренних дел Зорин Шкиряк. И он предложил, чтобы произвести перезагрузку власти в этом городе, провести там досрочные выборы в местные советы. А станом на сегодня голову Виконкому є Пономарев. Вы знаете про это? Звичайно, и... Для мене особисто це шокуючий факт, і я кожного, практично кожного дня, от, зранку спілкуюся з людьми, які тут перебувають, і, власне, обговорюємо ці теми. От, додаток до того, що я сказав, виконком призначається міською радою, і в цьому є колізія нашого законодавства. Сьогодні потрібно розпускати, негайно розпускати міську раду постановою Верховної Сьогодні направляли гуманітарну помощь в Донецьку область, в частности, українське правительство. Из Днепропетровской области вышла, отправилась колонна в составе 21 грузового автомобиля. И, которая повезла 170 ну, почти 180 тонн гуманитарного груза. А всего направили э, гуманитарного груза, э, ну, со, сообщают, собираются отправить по информации пресс-службы Кабмина почти 800 тонн из Днепропетровска и Харькова. И олигарх фонд олигарха Ахметова Рената Ахметова. Э, поручил своему гуманитарному штабу доставить в Донецкую и Луганскую область тоже гуманитарный груз в объеме не менее 10 тысяч тонн. На сайте фонда сообщается, что груз будет доставляться колоннами по 100 грузовиков, способных перевести до 2000 тонн помощи за одну поездку. Служба безопасности Украины задержала как бы так правильно сказать, даже члена парламента Луганской Народной Республики Коровина Ивана Петровича. И есть видео его допроса. На этом мы заканчиваем громадской Донеччины. Смотрите нас каждый день в 19.00. Подписывайтесь на наши страницы в Facebook. После меня здесь будет Константин Риутский, активист из Луганска. И он расскажет о ситуации в этом городе. Значит, пожалуйста, усвойте, что государство Украина... Это не наша страна. У нас государство, Луганская Народная Республика. Субъект международного права. Суверенное государство. И никаких политических партий и политических игр сейчас вести не нужно. Сейчас нужно всех поднять весь город, всех мужчин избавить от диванно-пивной диванно болезни. И встать на защиту нашего города, нашей земли городской и нашего дома. Значит, в этом году, я не знаю, что или затмение, или что не разобрался. Мне начали объяснять, что мы за федерализацию, мы за то, чтобы за уважение прав там. Новороссия, Луганская и Донецкая республика, это Новороссия. Создается государство Новороссия на основании, на основе двух республик. Эти мерзавцы,